Это новости экономики на Якутия-24, в студии Иван Лазаренко. Банки смогут собирать биометрические данные россиян при открытии счетов и вкладов. Соответствующий законопроект в первом чтении приняли депутаты Госдумы. Документ предполагает внесение поправок в закон о противодействии легализации и отмыванию доходов, полученных преступным путем, и финансированию терроризма. Банкам, в частности, могут разрешить получать отпечаток пальца, изображение лица и радужные оболочки глаза, запись голоса, а также рисунок вен ладони. С 2021 года крупные банки должны будут подключиться к единой биометрической системе. Сделать это на добровольной основе они смогут и раньше, но для этого кредитная организация обязана направить соответствующее заявление в Центральный банк России. Исследование Национальной ассоциации коллекторских агентств показало, что для выплаты задолженности по кредитам среднему российскому заемщику нужно 11 ежемесячных зарплат. Показатель вырос по сравнению с данными за 2014 год в 1,5 раза. Объем закредитованности населения на данный момент составляет 16 триллионов рублей, что на 23% больше, чем в прошлом году. Отмечается, что около 10% обремененных долгами граждан зарабатывают менее 50 тысяч рублей в месяц и тратят большую часть дохода на обязательные выплаты по займам. При этом 2 миллиона 300 тысяч человек имеют доход около 20 тысяч рублей, что с учетом имеющихся у них кредитов приближает их к черте бедности. Роскачество займется сертификацией экологически чистой продукции и органической продукции российского производства для выхода производителей на иностранные рынки. Роскачество приступит к выполнению этой задачи после вступления в силу закона об органической продукции 1 января 2020 года. Российская органическая продукция сможет выйти на международные торговые рынки, в частности, европейские и азиатские. Продукция с сертификатом органической и экологически чистой продукции будет размещена в едином реестре. Производители получат право размещать на упаковке единую государственную маркировку, которая обеспечит прослеживаемость товаров на всех этапах производства. Правительство страны снова изучает возможность перехода на новый способ расчета тарифа за вывоз мусора. Сейчас размер платы формируется исходя из статистических данных. Тариф регионального оператора за перемещение тонны или кубического метра отходов умножается на норматив накопления мусора для жителей в данном регионе, а затем делится на число дней. По новой системе предлагается рассчитывать размер платы, исходя из числа баков, которые установлены на контейнерной площадке. Система во многом будет напоминать расчет по нормативам. Предполагается, что количество контейнеров будет считаться исходя из нормативных величин. В Минприроды, между тем, сообщили, что подготовили проект постановления правительства о переходе на оплату за вывоз мусора, исходя из фактически накопленного объема мусора, однако отраженный в нем механизм еще не раскрыли. Инвестиции резидентов двух территорий опережающего развития в Якутии составили 25 миллиардов 800 миллионов рублей. Всего на сегодня в Республике Саха-Якутия на двух территориях опережающего развития, это Торг-Ангаласа и Торг-Южная Якутия, действуют 29 резидентов с проектами на сумму более 112 миллиардов рублей и планами создать около 8 тысяч рабочих мест. Из них 15 резидентов уже успешно реализовали свои проекты и запустили предприятия, создав более 5,5 тысяч рабочих мест и вложив на сегодняшний день 25,8 миллиарда рублей, сообщила Корпорация развития Дальнего Востока. В Москве объявлены регионы-победители в конкурсе на предоставление сертификатов для обучения навыкам цифровой экономики. Республика Саха-Якутия возглавила список регионов-победителей. Сертификатом сможет воспользоваться любой желающий для обучения в очном, онлайн или смешанном формате в образовательных организациях по программам дополнительного профессионального образования в сфере инфокоммуникационных технологий и сквозных технологий цифровой экономики. Более 50 образовательных программ будут реализованы 20 учебных заведений Якутии, по большей части совместно с IT-предприятиями. Обучение смогут пройти более 1000 специалистов. На этом пока все. Оставайтесь в курсе экономических событий на Якутия-24.